сама Пасха, само слово Пасха означает переход. Переход от царства тьмы к царству света. Слово еврейское. Вот, и Пасха изначально время праздновалась как освобождение от египетского рабства. Для нас, для христиан, Пасха – это в первую очередь что? Это воскрешение Иисуса Христа. То есть Он умер ради нас и воскресает. Вот этот вот момент перехода есть и момент воскресения есть переход Пасхи от тьмы к свету. То есть все мы являемся мертвыми. И э, наше воскрешение это Пасха. Как понимаете, все мы являемся мертвыми. Мертвыми духовно. То есть, когда Адам согрешил, ему было сказано Господом смертью умрешь. И вот эта смерть, Духу, то есть мы физически рождаемся, но духовно мы все мертвые люди. И во время крещения мы оживаем, а Христос нам дарует свое тело и кровь для того, чтобы мы могли наследовать вечную жизнь. Основные традиции, которые, в принципе, мы додерживаемся, некоторые к нам пришли за границы, некоторые на я не знаю, уже столетиями. Я не знаю, что вы имеете в виду под традициями. Ну, я не знаю, там, красить яйца, выпекать Значит, Пасхи. Смотрите, то есть выпекать Пасхи, красить яйца, это все, конечно, хорошие традиции, но самая главная православная традиция это причаститься тела и крови Господня, Потому что Пасха, суть пасхального богослужения это воскресение Иисуса Христа и причастие тела и крови Господня, то есть самое главное, что нужно сделать в пасхальную ночь это прийти на службу не просто постоять, а причаститься тела и крови Господня. Потом то, что мы там освещаем еду какую-то, то, то во-первых, ну что мы освещаем, в первую очередь на чем мы читаем молитвы, это Пасха Пасхи, то, что называется вот у нас в Полтаве, это хлеб, квасной, хлеб, такой непостный, с яйцами, ну, у каждой хозяйки, безусловно, свои рецепты какие-то могут быть. Вот, и этот хлеб мы освещаем. Мы освещаем то, что в молитвах сказано «пасхальная ягня», то, то есть это мясные блюда. И освещаем яйца, молоко, молоко, сыр, вот такие вот блюда. То есть не постные, пост заканчивается. Но нужно именно обратить на что внимание. В первую очередь мы освещаем не только продукты, вот когда мы внимательно читаем эти молитвы, мы освещаем и тех, кто их приносит. То есть церковь она не для освещения продуктов, она для освещения людей. И уже человек э, от себя освещает. Безусловно, что нет никакого смысла приносить алкоголь, освещать. Опять же, я говорю, мы освещаем себя в первую очередь. Если э, если мы будем э, там, не знаю, там все все свои продукты осветим то а при этом сами останемся грязными, это все равно, что мы на грязное тело потеряем свою одежду, оденем ее на грязное тело. Толку будет очень-очень мало. И еще такой вот... Ну, так, так такое есть э, против чего хотела предостеречь, например. Это то, что некоторые люди считают, что если освященные продукты в церкви, то потом там, ну, скорлупу от яиц, там еще чего-то, ее нельзя просто так выбрасывать, там где-то надо закапывать. Может в этом и есть смысл, но это не церковная традиция, потому что э, мы, в принципе все продукты, которые мы едим, мы их освещаем молитвой, мы читаем отчинаш перед. Э, едой И мы освещаем все эти продукты, молитвы. Поэтому у нас все продукты должны быть освещенные дома. Нашей молитвы церковная молитвой, это, в общем-то, не имеет значения. И последние года, вот очень э, нехорошая такая традиция, когда продаются всякие наклеечки на яйца, там, у, у, э, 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 с иконами, вот такие. То есть яйца, ну, вот это обычные украинские крашенки, там, да, разными, да, пысанки, мы можем сказать. То есть те, которые не имеют святых изображений. Вот если такие святые изображения опались, да, то их лучше, я не знаю, там, где-то лучше сжечь, там, закопать в каком-то месте, где они ходят, но лучше вообще их не использовать. Вот эти всякие наклеечки такие с образами. Это чтобы не привлечь к себе что, что, оно даст, если вот использовать? Ну это благо... ну понимаете, то есть, что мы делаем с яичной скорлупой? Мы съели лицо и выкинули, да. Это, да? А так мы получается в будем выбрасывать образ спасителя, Богородицы там угу. какие-то эти. То есть, если хотите, уж там наклеечки, я понимаю, что с ними удобно, да? Вот очень удобно, там раз налепил и пошел. Ну там есть такими с узорчиками такие продаются. То есть не надо использовать те, которые с образа. А по поводу того, люди ходят а, тоже в церковь светить а, Пасху, начиная с вечера и заканчивая там днем. Время, когда лучше приходить? И, а, имеет это... ли оно значение? Время время всегда имеет значение. Вот, значит, лучше всего, что мы делаем, мы приходим на службу, как я сказал, и после службы, когда заканчивается церковная служба, заканчивается литургия, ну, то мы после этого выходим, освещаем и разговляемся. То есть мы благодарим Бога за то, что Он нам дает ту пищу, которую мы принесли. Вот тогда мы освещаем. Вот. И безусловно, что у нас уже за много лет сложилась традиция, что начинают освещать в субботу. Вот. Церковный устав разрешает освещение в субботу, но там указано про то, что для отдаленных районов. Вот если вы считаете, что вы живете в отдаленном районе, там, да, десь, я не знаю, здесь в Кателевском районе, районе, где это, то можно приехать в субботу, но опять же, есть э, вот эту освященную еду, можно только после лет, литургии то есть э, не, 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 не сразу вы пришли там и, и поели все тем более нет никакого смысла приходить освещать если вы там с утра в воскресенье там на службу не ходили с утра встали хорошенько поели приняли на грудь так сказать а потом э, пришли чего-то еще осветить что там осталось ну тоже в этом никакого... освещенный уже сам так весело чем-то да, другим Да, да.